Услышанный Боже, Спаситель наш, упование всех концев земли и сущих море далече, и милости в милости буди, Владыка, грехах наших и помилуйный, милости в бою человека любез Бог еси, и Тебе славу высылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Боже великий и непостижимый, спасая погибающее, животворя мертвое, вся творя по воле Твоей и дивным Твоим промыслом управляя всяческое, преклони ухо Твое с высоты святые Твои я, и прими от нас, смиренных и недостойных рабов Твоих, сердцами усты возносимые Тебе благодарственное сие моление, исповедание и словословие. Яко не по беззакониям нашим сотворил еси нам, Господи, ниже по грехам нашим воздал еси нам. Ты глаголы си древли сыновом Израилевым, яко аще не послушают гласа Твоего, храните и творите все заповеди Твоя, наведеши на них язык бесстуден лицем, и же сокрушит их в оградих их, донде же разорятся стены их. И мы ведихом, яко исполнися глагол сей страшный на народе нашем. Но Ты, Господи Боже, щедрый, милостивый, долготерпеливый и истинный, и правду храня и творяй милость, милостью вилию помиловал Иси, и, посетив жезлом неправды нашей, ущедрил Иси нас победою на сопостаты. Тем же утвердись и сердце наше в Господе нашем, вознесися рог наш в Бозе нашем, возвеселихомся о спасении Твоем. Благодарим Тебя за избавление Отечества от врага лютого. Дашь нам, Господи, память сего славного Твоего посещения, твердо и непрестанно имейте в себе, еже всегда благодарите и словословите. Слава Тебе, Богу, благодателю нашему, во веки веков.